Итак, вот эта вот беда у меня стоит. Сейчас я включу в розетку и послушаем звук. Блин, надеюсь, он мне... Нет, он не сгорит. Страшно включать иной раз. Но звук явно идет из динамика. Посторонних звуков больше нигде не слышу. Может быть, динамик так сильно гудит, что я за ним не слышу вообще ничего. Вот. Теперь я включаю запуск, допустим, как в книжке. Вот. Ничего не крутится, не знаю. Я пока лампу не запускаю, ну, как бы не вижу смысла в этом. Шум стоит. Честно говоря, не вижу. Я сейчас переверну его к свету и досниму.